Здравствуйте, мы группа 20 монет из Санкт-Петербурга. Это традиционно. Да. С огромным уважением смотрю на вас. Вы действительно смелые, мужественные люди. Молодцы, короче. Да, трезвые, да, все? Нет, не все? Ну, что-то... Молодцы, да, спасибо. Мы нет. Сегодня был очень тяжелый день. Вчера был самый короткий день в году, да? А сегодня самый тяжелый. Ну ничего, как-нибудь, знаете, так неспокойным, да? Это, водички. Песня про любовь. Господи. Как и все остальные. Сейчас каждая песня, это такой, вот сейчас в этом состоянии, в новогоднем, каждая песня, это такой этап, как бы, вот думаешь, переживу еще одну. Так что и вы, пожалуйста, тоже держитесь, ладно? Можно, да, это... Не, я нормально затолкал там внутрь этого виски. Да. Волосы черные отрастила, никого не спросила. Слушай, что себе позволяешь?
обстановку таким образом накаляешь. Опять вчера не позвонила, не захотела или забыла. Слушай, что себе позволяешь, обстановку таким образом накаляешь. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Брат видел тебя с каким-то чуваком, а я с этим чуваком не знаком. Слушай, что себе позволяешь, обстановку таким образом накаляешь. Ты мой член так хорошо сосала, ого, а теперь это делать почему-то перестала. Ага. Слушай, что себе позволяешь, обстановку таким образом накаляешь. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Больше тебе не хочу, а чувака твоего все равно замочу. По-любому. По-любому. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Амор, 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 амор. Подойти ближе к сцене, здесь хуже слышно, но потише как-то будет. Удивляюсь, неужели они все так хорошо себя чувствуют? Может, мне в два раза моложе, чем я, что ли? Я не понимаю. Радуйся. Нет, ну это как-то дико странно. Здесь потише, вот здесь. Если вам хочешь, да, если вам вот, вот. Другое дело. Здесь тихонечко, так спокойно. Ничего делать не надо. Только слюни летят. Да, у него к тому же еще этот конденсат течет оттуда иногда. Так что вы осторожнее. Человек, он прямой. Да, да. Не-не, я серьезно, может, у нас не летит нечаянно. Они вот москвичи такие, да. Жаждой нагнаться водой, обратно вернется с седой бородой. Но если вдруг снова захочет он пить, придется тогда его бороду сбрить. Бороду! Шерсть!
придется ему воплотиться в брата. Брата! Мышь! Воплотиться! Кота! Улета! Красота! Как ты, Фаниша? Все слышно? Да, в следующей песне автор в метафорической форме предлагает остановиться, ну, своему слушателю абстрактному, предлагает остановиться на некоторое время и подумать о жизни. Фонарики, фонарики. Куда бежишь? Не беги, покури, гашиш. Зачем спешишь? Сядь, покури, гашиш. Ну что сидишь, не сиди просто так, покури, гашиш. Ну что молчишь? Уже покурил, гашиш. Да, выпивает с утра полста, это я. Два человека из ста выпивают полтораста, это тоже я. А мы говорим да, когда нет вреда, да, Мон? Да-да-да-да-да-да. Только тогда, когда нет вреда. Владельцы черных бутылок, не прячьте глаза. Бесконечные возможности. Еще две! Жених Хусейн, он человек-бассейн. Вот жених Хусейн, он человек-бассейн. А у волшебника Сулеймана все по-честному, без обмана. У волшебника Сулеймана все без обмана. Владельцы черных бутылок, не прячьте глаза. Бесконечные возможности. Еще две! Покури, гашиш, зачем спешишь? Сядь, покури, гашиш. Куда бежишь? Покури, гашиш. Зачем спешишь? Сядь, покури, гашиш. Куда бежишь? Покури, гашиш. Зачем спешишь? Сядь, покури, гашиш. Куда бежишь, не беги, покури, гашиш. Зачем спешишь, сядь, покури, гашиш. Да, Петя.
Но у тебя в этом планшете самое неинтересное кино. Ничего не меняет. Закорючки сплошные. Да. Спасибо. Я-то все время думал, что, знаешь, там может, картинка какая-то появится. Знаешь, так, ну, играешь там себе на тромбоне и кино смотришь одновременно. Так. И то кино. Вот дает, а? Ну ладно, ладно. С одной стороны, мы тоже, знаешь, только что пели про гашиш. Теперь, пожалуйста, Валера, про порнографию. Предосудительная у нас группка и слушатели такие же. Так что вы, братцы, извините уж сами. Так это ваш выбор. И снимает последние 30 лет, да? И 30 лет последний, он только этим и занимается. Говорят, мальчикам мало платят. Красотка из соседнего квартала. Кто красотку провожает жадными глазами? Мачо, мачо, засранец. Кто танцует в модном клубе пьяный? Налем. Мачо, мачо, засранец. Кто играет в модном клубе пьяный на гитаре? Мачо, мачо, засранец. Красотка из соседнего квартала. Кто мечтает их потратить на текилу? Мачо, мачо, засранец. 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 Шаверма! Красотка из соседнего квартала. Кто на берегу лагуны с ней проводит время? Мачо, мачо, засранец. Кто для мачо покупает ценные подарки? Красотка из соседнего квартала. Кто их утром пробивает в кабаках с друзьями? Мачо, мачо, засранец. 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 О, мачо, мачо. О, мачо, мачо. О, мачо, мачо. Мачо, мачо, засранец. Мачо, мачо, засранец. Мачо, мачо, засранец. Мачо. У меня прямо мышцы все просто, знаешь, деревянные. Аплодисменты могли бы быть и погромче. Вообще-то мы старались. Да. Не, я помню момент такой, даже хотел бы рассказать вам историю. Это нужно, чтобы я немножко продышался между песнями. Ну и все отдохнули тоже, водички попили. Анекдот очень простой на самом деле. Как-то раз мы играли 2 января в Москве в Табула Расе. Был такой клуб большой. И мы там играли много-много, ну то есть регулярно там выступали. И 2 января мы туда приехали, да. И мы первый раз в жизни получили записку. Вы играете хуёво, деньги получили, уезжайте.
вот, ребята, эта записка даже ничего не говорит, на самом деле. Леша Лазовский, царство ему небесное, он вообще не мог стоять тогда. Он лежал на сцене и дул в свою трубу лежа. Понимаете, да? На третьей песне я принес себе стул. Потому что, ну, блядь, ну просто невозможно даже стоять. Так что вам дико повезло, что мы уже взрослые. Вот, да. И стоим еще перед вами. Ну, что вы не зря деньги заплатили. Нет, записку мы порвали тут же, и все это, ну, к черту. И съели. Но деньги, правда, получили. Единственное, что больше нас туда не приглашали никогда. Мне кажется, это и к лучшему. Через год клуб закрылся. Что там дальше? Порч. Порч. О, а теперь танго. Я смотрю вам в глаза, они у вас открыты, а у вас там борщ, а у вас там котлеты. Это неправильно, нет. В глазах не должно быть борща и котлет. В желудке должны они находиться, чтобы как следует перевариться. Я смотрю вам в глаза, они у вас открыты, а у вас там цветы, а у вас там газеты. Это неправильно, нет. В глазах не должно быть цветов и газет. В руках должны они находиться, только тогда смогут вам пригодиться. Ой, нари, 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 нари. Ой, нари, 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 нари. Я смотрю вам в глаза, они у вас открыты, а у вас там бред. И ничего, кроме бреда. О-о-о, это неправильно, нет. Плохо, когда в глазах только бред. Уж лучше пусть будут там еще котлеты, цветы и котлеты с борщом. Ой, нари, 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 нари. Ну вот сейчас есть возможность всем... немножечко отдохнуть. Самая загадочная песня в нашей программе. В Чебурашке ничего загадочного нет. Что там загадочного? Ему скоро пиздец и все. Далеко, девушки смотрят на.
все глаза, во все глаза. Но мне все равно, я спешу к тебе. Встречай, встречай, о красавица. Одна из немногих песен группы «Два самолета», где можно подпевать в припеве. Там всего одно слово, оно всем вам очень хорошо знакомо. Секс. Хуй. Нет, нет, конечно, слово очень простое. Водка. Все. А вы гадали, да, до сих пор еще? Это... Наливать вот в баре. Нам бы тоже, кстати, неплохо бы подкрепиться уже скоро. Фух. Так, ладно, давайте это... Больше музыки. Давайте не скупитесь больше на музыку. Текилы.
красоткой ю танцую. Детям альбомы листья гладит с нежностью беспечной. Я красоткой ю танцую, модный танец бесконечный. О, водка, водка, можно всем хором. О, водка, водка. О, водка, водка. О, водка, водка. Мачо, мачок. Мачок, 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 мачок. Вечером стаканчик рома, залпом выпьют за удачу. И с друзьями сяду в карты, их обыгрывать на деньги. У меня тусы в кармане, в рукавах вальты и дамы. Если кто-нибудь узнает, во дворе меня повесят. О, водка, водка. О, водка, водка. Хореография, да, вот это? Вообще. Я сам от себя в восторге вообще, в полном. Нет, нет, не буду. Вот сейчас еще одну песню, и потом буду. Сейчас страшная песня. Очень. Вообще, тоже в тоску в такую входит всегда. По ночам надевает фату. Можно здесь тоже реверб, кстати. Море напяливает рубашку. Я поимею и эту, и ту. Я технический чебурашка. Прогуляюсь барашком. Не простужусь, я и не утону. Я магический чебурашка. Я магический чебурашка. Кого-то все дома семейный портрет.
кого-то ждет только контрашка. Я сам Чебурашка, мой сосед. Он Чебурашка, он Чебурашка. Лай, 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 лай. Чебурашка, я кармический Чебурашка, я кармический Чебурашка. Отправился в море мой крестный отец. За ним поскакала мамашка. Остался один я. Мне скоро пиздец, скоро пиздец Чебурашке, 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 скоро пиздец, скоро пиздец, скоро пиздец, скоро пиздец. Спасибо! Антракт. Идите выпейте, мы тоже пойдем выпьем все спокойно в гримерочку.